4 отрезка дороги, где проезжаемость вообще отсутствует. То есть легковой автомобиль вообще не может ехать. Вот какая сумма, и если можно, на каждый отрезок, и сколько буду делать дорог, и когда вы будете делать? Значит, в целом в этом году на сегодняшний момент, на сегодняшний день выделено всего 200 миллионов гривен. На всю Вся дорогу. эта сумма на всю дорогу. На сегодняшний день. Понятно, будут перераспределения средств, как мы слышим, будут добавлять. Но на сегодняшний день есть 200 миллионов. Это вся сумма на отрезок от Баштанки до Николаева. Это именно от Баштанки до Николаева будет осваиваться 200 миллионов. До Нового года. Баштанка Новый год. Вот это Баштанка Новый год. Да. А Баштанка Николаева? На сегодняшний день финансирования по среднему текущему нет. По обеспечению проезжаемости, вот у нас сегодня, вот буквально перед тем, как туда приехать, было совещание по этому поводу, 1000 тонн. Ну, работа уже там проводится. Перераспределили, там начнут. Виноградовка. В середине села, там вообще отсутствует дорога. Да. Смесь. От Доброй Крыницы до Марьевки тоже отсутствует дорога, невозможно На эти проехать. участки уже Володя, сьогодні проїжджав, щебнем засипають, асфальтом, я думаю, вони по весні. Щебнем засипають. Ну, надо устранить, потому что там вообще отсутствует. Щебнем? А у нас смесь. Если необходимо даже попасть в больницу, то это Щебня печатна є. Фракція, да, тут фракція нормальна якраз. На 11 фракція нормальна, це що я казав. Олександр, коли ми в кінці кінців вийдемо на дороги і оце не будемо розказувати? Давайте зараз подивимося, щоб не виїжджати лишній раз. Давайте подивимося декілька І відео. побачимо, як люди працюють. Будь ласка, притушіть світ і включіть відео.